Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать всю боль и унижение, которое я сегодня испытал. Дамы и господа, возвращение компании с капитаном Цубасой в eFootball. Наша самая любимая компания возвращается в игру, а вместе с ней и соответствующий контент в день оперативного обновления. Рад вас приветствовать, как и всегда, вы на канале Realistic PS. Сегодня вновь поговорим про новый контент, который появился с оперативным обновлением, поэтому не забывайте поддерживать это видео своими лайками, а канал подпиской и колокольчиком, если вы находитесь здесь впервые. Все мы с вами знаем, что если копить монеты в eFootball, то все равно не удастся выявить желаемого эпика. А поэтому, если вам необходимо приобрести монеты для eFootball Mobile, то вам на PlayRock. PlayRock — это маркетплейс товаров и услуг. Помимо приобретения желаемого товара, вы также можете предложить свои товары и услуги. Приобрести любой интересующий вас товар можно быстро и, самое главное, легко. Выбираем удобный способ и оплачиваем в пару кликов. Все происходит быстро и, самое главное, безопасно. Помимо всего прочего, на PlayRock постоянно проходят розыгрыши, поэтому переходите по ссылке и закупайтесь по лучшим ценам. К сожалению, наши ожидания оправдались, и в принципе оно было неудивительно, учитывая, что сами Konami подогревали, скажем так, интерес тем фактом, что первая часть Капитана Цубасы была конкретно отмечена под названием Vol 1, то есть часть первая, Part 1, считайте как хотите, и сегодня стартует вторая часть этой анимешной кампании. Будет ли она хоть как-то отличаться от первой части? Нет. Будет ли хоть какой-то разнообразный контент в отличие от первой части? Тоже нет. Все то же самое, просто заходит на второй круг. Но обо всем по порядку. К глубочайшему сожалению для меня, эта вакханалия продлится аж до 20 февраля. А это означает, что на протяжении 3,5 последующих недель мы то и дело, что будем наблюдать еженедельное обновление аниме-ивентов, наблюдать эти анимешные рожи при исполнении пенальти в круге почета, ну и конечно же постепенную раздачу карточек в аниме-стиле. В частности, за вход в игру каждый из пользователей получит бесплатную карточку Неймара, также посвященную этой кампании с Капитаном Цубасой. Представлен здесь Неймар в качестве игрока сборной Бразилии, то есть нет упора на Сантос, в который Неймар уже по идее вроде как перешел. Также за выполнение целей нам будут постепенно раздавать селекционные контракты на отдельный пак, также с Капитаном Цубасой, в котором мы сможем забрать тематические карточки. И вот единственное, что действительно можно отметить с положительной точки зрения, так это то, что дизайн этих карточек претерпел изменения. И нынешние карточки, которые раздают во второй части кампании, как по мне, выглядят чуть-чуть попривлекательнее тех, что были в первой части. Ну, вспомните ту же самую карточку Кимиха, Упамекано, других ребят. Здесь же мы наблюдаем Рафинью, Пулишича, Миньяна, Тамори, Тео Эрнандеса и Фермина Лопеса. И у каждого из них карточка более-менее цветастая, то есть уже глазу, ну, хоть что-то да поприятнее будет. С другой стороны, вопросы вызывают рейтинги этих футболистов, потому что Konami почему-то вновь обделяют Рафинью. Не то чтобы ему нужен рейтинг под 101, под 102 пункта, но хотя бы ровно под 100 пунктов. А то получается, что Konami оценивают его одинаково с тем же самым Фермином Лопесом. Последний не то чтобы плохой, но, как по мне, Рафинья на его фоне проводит очень даже бомбезный сезон. В конце концов, кто-то умудряется называть его претендентом на золотой мяч. Так и будьте добры и сделайте ему хотя бы рейтинг аналогичный тому, который есть у Пулишича в этом же самом паке. Ну а так, все, что касается этой кампании, по сути повторяет все то же самое, что было и в первой части кампании с Капитаном Цубасой. Тут вам и золотой гол на протяжении 3 недель, тут вам и ивент с прохождением на время, будь он не лазен. Да ну сколько можно, ну ё-моё, а, блин. Также отдельный ивент против искусственного интеллекта стартер, в котором можно заработать всякого рода поинты, и причем даже 100 золотых монет, поэтому не пропустите. Ну и конечно же галерея с нашими любимыми пазлами и картиночками. То-то мы думали, что Konami забыли про эту галерею, а нет. Вот они вспомнили и снова собираем очередную картиночку.
Вместе с этой кампанией появился и пак, который мы так ждали, который мы, в принципе, предсказывали, и хоть что-то из того, что мы как раз-таки предсказывали, наконец-то сбылось. Тот самый эпический пак с 3 легендарными нападающими, а в частности с Эриком Кантона, Мишелем Платини и Диего Форланом. Если вы задаетесь вопросом, а стоит ли крутить данный пак, я бы, наверное, без зазрения совести и без всякого сомнения сказал бы, да, этот пак стоит своего внимания. Конечно, я не могу в полной мере говорить за Форлана, потому что за него как такового играть особо не приходилось, но вот Мишель Платини и Эрик Кантона стоят своего внимания. Точно так же, как и в прошлый раз, как это было с немцами, на выбор у вас есть 2 варианта. Один вариант в аниме-стиле, как раз таки в рамках кампании с Капитаном Цубасой, и другой в привычном эпическом формате. И точно так же, как и в прошлый раз, действия этих паков разнятся по времени. Если анимешный пак будет доступен аж целых 20 дней, эпический набор будет доступен, как и всегда, только неделю, поэтому решайтесь быстрее. Ну и в какой-то веке Konami порадовали команда недели. По сути, это контент для фри-то-плейных игроков, для игроков, которые особо не донатят в игру. И если вы не боретесь за те же самые эпические карточки, то вам есть за кого побороться в 2 паках команда недели. Соответственно, появился набор по матчам чемпионатов. Здесь вновь появился Килиан Мбаппе после своего хэт-трика в рамках Ла Лиги. Также залетел тот же самый Фермин Лопес после своего перформанса в матче против Валенсии. Эдерсон за голевую передачу в матче против Челси. Причем бразилец стал намного реже появляться в тех или иных паках, поэтому за него также можно побороться. А также присутствуют Калафьори, Тонали и другие ребята, которые в принципе могут усилить некоторые фри-то-плейные составы. В паке с ЛЧ дело обстоит не менее интересно. Здесь присутствует высокорейтинговый Винисиус Джуниор, который как раз таки достигает условных 102 пунктов, то есть это вам не какой-нибудь там Рафинья или Килиан Мбаппе, которым постоянно рисуют одни и те же рейтинги. Здесь Винисиус Джуниор со стартовым рейтингом в 98 пунктов. Также помимо него можно в целом присмотреться к очередной карточке и, соответственно, модельке Рафаэля Лиао, Баркаля на левый фланг нападения. Также помимо них нам представили центрального нападающего в лице Хулиана Альвареза, который присутствует с бустом. Также на позиции центрального полузащитника Мартин Эдегар, Харви Эллиот с интересной моделькой, ну и, конечно же, Алессандро Бастони. Поэтому здесь также есть за кого побороться. И что самое приятное, Konami не стали ограничиваться только одним из паков, что касается бесплатных круток. И по сути для обоих паков вы сможете заработать одну бесплатную крутку. К слову, Konami не зря нас предупреждали о длительности той же самой удивительной арены, потому что после оперативного обновления она как-то не странно пропала. То есть, несмотря на то, что удивительная арена была вынесена как отдельный режим, по сути своей она все так же остается отдельным ивентом, который действует в игре определенное время. Ну, по сути, как с коопом. Вот вам режим на пару-тройку дней, оперативное обновление, до свидания. Ну и пару слов про пак, который ожидает нас в понедельник. Вновь возвращается набор Showtime, то есть, судя по всему, следующий эпический набор мы увидим только в следующий четверг, в то время как в начале следующей недели нам представят игроков нынешнего формата, нынешнего сезона, и в принципе пак в потенциале, ну, более-менее интересный, наверное. В любом случае нас ожидает следующая тройка. Showtime версия Тибо Куртуа, Коула Палмера и Савиньо. По-моему, если мне не изменяет память, то Савиньо уже был в каком-то Showtime паке, или я его с кем-то путаю, но как минимум точно был Коул Палмер. Ну а Тибо Куртуа, в принципе, один из хороших голкиперов в этой игре, особенно для тех, кто не изобилует донатными вариантами в лице какого-нибудь Чеха или Шмейхеля. И учитывая, что Тибо тоже получит спешл карточку, рейтинг которой, наверное, будет где-то в районе 104-105 пунктов, в принципе, побороться за него можно. Ну и, в общем-то, вот такое вот у нас получилось оперативное обновление. Как и всегда, ваше мнение буду ждать в комментариях под этим роликом. Что вы думаете насчет второй части кампании с Капитаном Цубасой? Рады ли ей? Считаете ли контент лучше, чем был в первой части? Или же наоборот? Также пишите свои впечатления от команды недели и кого успели выловить с бесплатных круток. На этом же у меня все. Всем спасибо за просмотр, всем удачи в матчах и, естественно, в паках. До скорых встреч! Thank you.